Осень Ахмадулина. Не действуя и не дыша, все слаще обмирает улей, все глубже осень, и душа все опытнее и округлей. Она вовлечена в отлив плода из пустяка пустого, отлитого, как кропотлив труд осенью, как тяжко слово. Значительней, что ни день, природа ум обременяет, похожая на мудрость лень, уста молчанием осеняет. Даже дитя, велосипед влекущее, крутя педалью, вдруг поглядит на белый свет с какой-то ясной печалью.